внутри дома что мы сейчас делать будем штукатурить в общем здесь это наша баня вот мы, мы, немножко вот здесь уже то есть мы чистим и за штука и видите за штука тут здесь, здесь почистила ну этот кусочек за это и вот этот еще я вот почистила его полностью вот здесь мы уже все сделали эти две дырки мы оставили для гидравлика для того кто делает воду мы оставили все вот там все снял эту белый унитаз. Там дырка вот, Когда ставится, то я возьму его за, за... А, да, В общем, здесь все кровь крепко-крепко. Я... остается только выровнять его. То есть мы сейчас укрепляем стены, так сказать. М30. Вот здесь черным. Здесь сейчас возьму почистил, почистила. Возьму черным этим смолой. Замажу. И где большие щели, мы тоже закрыть их М30 здесь мы не брали М30, потому что это новая стена, которую я построила. Мы просто возьмем ее интонаку. Уже будем выравнивать, получается. Не надо забрасывать, как здесь, потому что здесь уже крепко. А там было песок сыпался. Вот это почистил. Заштукатурила его. Вот так вот. Эта баня почти уже готовая, так сказать готовое укрепление, укрепление М30. Здесь надо случае, тоже заштукатурить. Я работаю над, над этой штукой. Вот здесь буду работать. Здесь дырку я сделала специально, потому что там сзаду будет стоять бочка. Короче, бочка. Здесь нужны проход для труб. То есть дырка здесь нужна. Мне нужно оставить дырку, а остальное все укрепить камнями большими. Вот здесь тоже камни большие поставить, все заштукатурить. И оставить здесь вот такую дырку для гидравлика. То есть укрепить нужно, как я там укрепила внизу. Все укреплено всё уже запалилось. То есть я его отрывала, мазала черным. Засыпала щебенкой, э, штукатуркой М30, даже эти камни. Всё строила я, получается, вот эти вот камни, все мо моих рук, рук работа То есть пол поднимется, и, видно не будет эти камни, потому что пол, пол будет вот так, наверное, где-то вот так вот пол будет. Все, это все. Нужно, чтобы их на стены хорошо держались. Позже а была было хорошее. И все. Осталось очень Кухня осталась, ну, штукатурить. Эта стенка легко делается, она кирпичная. Это будет тяжело очистить. Вот здесь тоже нужно внизу, она мокрая. Была очень большая здесь цвель, была муфа. Цвель по-украински. И нужно то, так потребно все. Вот такая вообще. Нужно ставить ее. І тут теж потрібно почистити, насипати камінцями. Тут треба ще щось скупати. З кухні треба ще скупати вниз, бо будемо сипати щебленку. ми мало кухню скупали. Баню я там купала нормально, не нижче, ніж кухня. Кухню треба ще скопувати. Але проблема те, що ми вже закупали цю електрику. І там, де електрика, то, треба бути дуже внимательним. Треба бути дуже внімательним, щоб не порізати електрику. Тобто, Тут не можна купати, тут електрика йде. Все там по бокам не можна купати, бо там електрика закопана зацементирована. І там електрика йде. І там електрика йде. Тобто, тут можна купати, тут воно купати, а там можна скопувати його. От я так копала, що обрізала один, один провод, найголовніший, який йде на вулицю. Початку замотала, потім якось пристоїдинити. Не знаю, як це буде робити.